Приехали очередные стиральные машины, которые у нас будут в обзоре. Это Атлант с таким сенсорным экраном на 7 килограмм загрузка и Vestel, турецкая сборка на 6 килограмм. Это стиральные машины, я скажу, наверное, одни из лучших, от 25 тысяч до 30 рублей, которые можно взять. И в нашем полном обзоре мы с вами посмотрим программы, потестируем, как они себя ведут во время отжима и, конечно, разберем, чтобы посмотреть, что у них внутри. Снимать будем уже сегодня, обзор в скором времени появится на канале, поэтому подписывайтесь, чтобы не пропустить.